Идем, пока мы работаем. Иван Новая ступень, каждый день. Солнце на восходе, седлай лошадей. Новая ракета, новая модель. Я оставил в прошлом эту канитель. Полетели, понедельник. Столько лет знакомы, значит мой подельник. Звезды по колено, Николай Коперник. Старший в подмогу, плюс крестик нательный. Нет, это не волшебство, это мой статус-кво. И если нет вариантов, то биться хоть в одного. Дымлю как паровоз, я чертов рэп-завод. И мой девиз неизменен, все или ничего. Все или ничего, все или ничего. Небо не потолок, идем на восход. Все или ничего, стартуем в поход. Баки под завязку, наделать делов. Все или ничего, все или ничего. Небо не потолок, идем на восход. Все или ничего, стартуем в поход. Баки под завязку, наделать делов. Все или ничего, все или ничего. Меня ломала депрессия, какой день уже в стрессе. Деда, скоро уж пенсия. А на что ты надеешься? На борту декомпрессия, одиночество бесит так. Ксенолегкие сессии, делай вид тебе весело. Потеря ориентиров, мимо пули в тире. Отрезанный от мира, карантин в квартире. Будь на позитиве, где еще взять силы? Двигатели тянут, но почти остыли. Но дорогу осилит идущий, и я иду на восход по прямой. Перемены всегда это лучше, ты меняешься, значит живой. Я взлетаю сквозь эти тучи, и я снова иду за мечтой. Стадион будет петь эти песни, моя вера снова со мной. Небо не потолок, идем на восход. Все или ничего, стартуем в поход. Баки под завязку, наделать делов. Все или ничего, все или ничего. Небо не потолок, идем на восход. Все или ничего, стартуем в поход. Баки под завязку, наделать делов. Все или ничего, все или ничего. За третье место в соревнованиях по кайтсерфингу в рамках водного фестиваля «Байкальский ветер» награждается Захаров Алексей, город Чита. Медальку. Вы награждаетесь дипломом, а также денежной премией в размере 10 тысяч рублей. За второе место в соревнованиях по кайтсерфингу в рамках фестиваля водных видов спорта награждается Федосов Алексей, город Иркутск. Алексей Федосов получает диплом за второе место и денежную премию в размере 15 тысяч рублей. Ну и на первом месте город Северобайкальск, Каурцев Иван! Каурцев Иван награждается дипломом за первое место в дисциплине кайтсерфинг, а также денежной премией в размере 20 тысяч рублей. Отлично, ребят!